Всем привет, друзья! Рад вас видеть на своем канале. У нас очередной ролик о том, что мы тут делаем, что у нас происходит. Продолжается ремонт. Ванная комната, значит, готова, душевая. Анюта затирает там сейчас швы. Я подготавливаю вот эту зону. Мне надо положить вот здесь вот перед камином плитку, как fireplace зона. А потом вот это зашить камнем. Но, как я говорил, полы надо залить стяжечкой, сравнять, потому что на основной площади будет ламинат, а плитка лежит ужасно криво. Но здесь фокус в другом. Проблема даже не в том, что она лежит криво. Проблема в том, что здесь люди, хозяева этого дома, пожилая пара, они, видимо, пытаясь освежить эту плитку или что, я не знаю, кто им это посоветовал, что за мегамозг строительной индустрии. Но, в общем, покрыта плитка лаком. Видите вот эту шелуху? Это вот все слазит с этой плитки, если ее начать немножечко ковырять. Соответственно, даже прогрунтовав эту поверхность, я не могу позволить себе заливать на нее стяжку, потому что, скорее всего, она отойдет со временем, начнет бухтеть. И теперь, значит, получается у нас задача по всему дому эту плитку вот пробежаться шкурочкой. Сейчас тут сниму эту эрию, подготовлю, залью здесь жидкий пол, именно в этом куске, чтобы я мог потом положить сюда завтра плитку и поставить уже камень. А потом эту стяжку продолжу дальше по всей плитке. Вот так, начинаем. Главный помощник у нас тут с нами лезет помогать. Сейчас тебя надо куда-то как-то закрывать. Сейчас залью здесь жидкую стяжку. Ты же начнешь по ней весело шлепать своими лапами. Своими лапами вот этими. Своими вот этими лапами. Что там мамка делает? Пойдем посмотрим, что нам. Что Аня делает. О, что делаешь? У Ани, как обычно, у нее на рабочем месте играет музычка, все дела. Все, она сейчас здесь моет, затирает. Потом покрасит стенки, и я поставлю сюда уже кабинет, установим все остальное. Да, у меня дискотека. Дискотека! Так, следующий шаг после того, как шкурочкой пробежались, это мы будем наносить вот эту вот грунтовку. Она как раз предназначена на то, чтобы наносить ее на плитку, чтобы потом у нее была сцепляемость с клеем и сверху ложить еще плитку. Ну а мы ее используем для того, чтобы у нас была сцепляемость со стяжкой. Подходит по назначению. Так, ливанул чуть-чуть на пол, взял валик и начинаю раскатывать чуть по чуть. Ну что такое? Уйди, собака серая. Придется закрыть его. Буч, пойдем. Иди на место. Посиди здесь. Грунтовка сохнет быстро, отдохни немножечко. Вот так. А что делать, друзья? Никак иначе. Ну, сейчас этот кусок просохнет, и я вылью сюда, сделаю одно ведро раствора и вылью одного ведра, вот эту площадь покрыть тонким слоем вполне должно хватить. Единственное, что там вот отдолбленная плитка, туда зальется много, но ничего. А потом уже можно будет тогда завтра сделать сюда на пол плитку и от нее уже пойти наверх камнем. А здесь у нас, как обычно, музычка. Отмывается? Нормальненько все? Ага. Ну, отлично. Так, ну вот у нас получается одно ведро покрывает вот примерно такую зону. Толщиной у нас слой получается буквально где-то, может быть, 3 миллиметра в самом тонком месте. И где-то в ямы это затекло из там, до полусантиметра. Вот эту вот выдолбленную полностью тушу плитку, видите, сравняла. Теперь это все дело должно сохнуть. Там еще чуть-чуть будет растекаться, не будет, скорее всего, уже вот оно все растеклось. Поэтому, когда это высохнет, я могу, как я уже говорил 100 раз, сделать здесь плитку, а вот это вот дальше пролить позже всю площадь и подготовить для укладки ламината. Но у нас сейчас на очереди камин. На сегодня все, должно сохнуть. Аня, на сегодня все, ты что, закончила? Ты издеваешься, да? А, ты еще не начала? А, пойду я туда, пойду ролик монтировать. Хотя не, монтировать ролик еще рано. Сначала закончим камин полноценно, да, то есть завтра поснимаем, послезавтра и так далее. Но будет красиво.
Так, друзья, всем снова здравствуйте. Прошло несколько дней для нас. Для вас это, скорее всего, будет один и тот же ролик. Кое-что уже вот сделано. Здесь залита вот эта стяжка, положен пол, подготовлен такой fireplace-зона. И, значит, поставлен камень сюда на лицевую часть камина. Здесь вот эту такую подпорку я снизу прикрутил, выставил сюда камень. А здесь я делаю из вот этой плитки, что на полу, такую имитацию столешницы толстой, понимаете? То есть вот здесь вот запилено на 45 градусов, вот, и сейчас также на 45 сюда обойдем вот эти вот все вещи красиво, как бы, и опять сверху пойдет камень. И будет смотреться, что здесь у нас такая из плитки, из камня, ну, короче, такая столешница, вот здесь дальше камень. Я не знаю, это если тот же ролик, не тот же, я не устану напоминать. И напомню сейчас еще раз, друзья, не позволяйте в своем сердце поселиться ненависти. Впустить ее легко, вытравить уже будет очень сложно и болезненно. Мое вам искреннее пожелание. Все, мы продолжаем работать. Сейчас я буду пилить сюда наверх эти крышечки, заготавливать их по размеру сразу вот на 45 градусов. А потом буду на них выпиливать с помощью лекала вот эти вот выступы. Поехали! Плиточка как бы не из дорогих, при пропиле оставляет такие на себе сколы, но это мы все подшлифуем сейчас черепашкой. Всем привет! Еще раз, да. Мы сейчас до этого ездили в магазин, купили себе вот такие вот леса небольшие, строительные, для того, чтобы там доставать, немножечко красить, когда будем здесь. Самое высокое место во всем доме по потолкам и всему прочему. И я ее решил сейчас собрать, потому что, ну вот, я сейчас буду пилить заготовки. И тут как бы, ну, стеклянный стол, который я использую, не очень подходит. Сейчас соберу и буду использовать как верстачок. Новенькая вещь, всегда приятно такое собирать. Все в целлофанке, упаковано. Так, инструкция. Надеюсь, она мне не понадобится. Еще не совсем у меня заржавел мозг, надеюсь. Вот что мне нравится, то что она раскладывается. Как бы это одна запчасть. Те леса, которые у нас были, они, конечно, побольше, погромоще, пообъемнее. Они там разбирались на составляющие. А здесь вот одна часть разобрал, разложил, вставил потом только вот эти вот столешницы. Сейчас надо колесики, наверное, здесь у нас, да? Колесики. Так, теперь надо... Буча нагрелся, на солнце стоит. Домой просится. Грязный? Да, он не только нагрелся, он еще и свинка такая. Позавчера купали собаку. Стой. Ай, ты порося такая, порося. Порося, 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 порося. Кто порося? Буча порося. Чему радуется, непонятно. О, ты мне ногу сломал своей головой. Ты бы хоть взвизгнул для приличия. Ай. Вот зараза. Больно. Он мне прям в кость ударил. Так, где верх, где низ, да, надо теперь понять. Так, здесь есть дырки. А здесь нет дырок. Все правильно. Вот это у нас низ. Колеса сюда должны вставляться просто и элементарно. Туда вставилось, обратно немножечко не это мешает выйти вот это вот стопорное колечко, да? Ну, отлично. А еще здесь крышки а можно еще дополнительно покупать к ним это и добавлять. Секции, да? Хорошо. Да, кстати, она была на акции, в магазин называется Lowe's, ну, аналог Home Depot, конкурент их. $89, да? 89 баксов. Да, 185 с баксами
92, ну да. В Home Depot, например, такая желтого цвета, но абсолютно, в принципе, такая же. Она стоит 107, что-то 110. Чуть-чуть сэкономили. А что делать? Теперь-то надо экономить. Приходится, все же дорожает. Не только в странах бывшего СНГ, но и по всему миру. Так, иди-ка сюда, распашонка. Здесь прорезиненные штучки такие. Так, здесь мы ее так цепляем раз, цепляем два, все. И вот у нас, можно сказать, стеллаж зафиксирован, просто надо еще вот эту положить. То есть тут, ну реально, чертеж не понадобился, ура! Я победил. Сейчас в чертеж заглядываем такие, да, тут оказывается вообще конструкция не такая должна быть. Ладно, собрали. Все. Удобно. Смотри, я встану и... Не, отлично, отлично. С помощью плюс еще то, что палка, все нормально, все покрасится, все достанется. Недорого, сердито, как говорится. Зато новенькое, ни у кого просить не надо. Солнце, соберешь вот это все, я начинаю работать. Значит, теперь я могу заготовочки ложить на новенький стеллаж. Круто? Так, ну, в общем, 4 заготовки с запилами на 45 готовы, которые вот пойдут сюда, 4 штуки. Я настолько, да, видимо, сейчас самонадеян, что не делаю запасную, но хотя она есть. А сейчас надо теперь резать их, вот эти крайние надо обрезать по длине, и потом будем делать лекальчики. Значит, переводим станок в обычное положение. Здесь ослабили, открутили, здесь открутили, оп, вернули на место. Все, можно работать дальше. Вот, плюс-минус, вот так вот ложится это все дело. Этот край, сейчас еще раз говорю, зашлифуем черепашкой. Этот шов затрется. Все красиво. Вот такой вот вид столешницы, видите, получается. Нормально? Так, ну, а так как у нас вот эти места камнем не закрываются, камень становится только вот сюда, на эту стенку, здесь его не будет. А то вот это место надо обойти максимально как бы точно и красиво. В этом нам поможет вот такая вот приспособа. Работает она следующим образом, то есть мы просто-напросто обводим вот так вот, видите, вот этот контур. И теперь вот это расстояние до этого у меня вот оно известно, потому что плитка уже лежит здесь. Ну, я просто без клея положил ее. Вот это расстояние я переношу на плиточку. Вот это расстояние углубления как бы переношу на плиточку. А рисунок у меня вот уже зафиксирован. Вот так вот убираем, и все. Для того, чтобы закругления эти были тоже сделаны хорошо, вот можно использовать либо вот такого диаметра фрезу, либо вот этого. Вот эта вот алмазная, мне кажется, подходит больше. Она вот прям совпадает. Поэтому эту снимем, а эту поставим. Новенькая тоже только сегодня купил. Красота. Теперь делаем пропилы и все. Так, вот такой выпил у нас готов. Смотрим, проверяем, насколько оно, как говорится, совпало-попало. Возможно, придется чуть-чуть подправить. Ого, да даже не чуть-чуть. Почему-то я не попал. Не попал, вот видите, целых, наверное, миллиметра 3. Вот здесь надо увеличивать сюда. Но я сюда увеличу, здесь щель появится. Но щель, конечно, небольшая. Сейчас попробуем, посмотрим. Ну, в общем, да, не попал с первого раза, поэтому вот сюда сейчас сдвинул. Камень, конечно, вот половину этого перекроет.
Здесь придется это закрыть кокингом, надо быть поаккуратнее. В идеале обе стороны должны выглядеть вот так вот таким образом. На вот эти вещи, я вам скажу, здесь вообще никогда никто не обращает внимания, ни один клиент не додумается на это посмотреть. Но это так уже, когда для себя, понимаете, когда заморачиваешься в деталях. Вот, оба края должны выглядеть вот так. Но в принципе нормально будет. Следующую постараюсь поаккуратней, поточнее. Не ругайте сильно, спокойно, выдохните, расслабьтесь, получайте удовольствие. Так, ну что ж, у нас здесь уже наведен порядочек. Здесь у нас остался только граут. Буся радуется. Все готово. Камин выглядит, значит, вот таким вот образом. Вот эти вот круги, внутренний, наружный, плюс-минус я тоже использовал для этого вот эту приспособу, что и для вот этого полукруга. Вот, она как бы ее не везде хватает, но в принципе она задает радиус, который уже можно продолжить, если так чуть-чуть с глазомером дружить. Вот, получилось таким образом. Здесь щель на этом 45-градусном соединении вот такая. Подождите, 45 или это 90? Вот туплю. Напишите в комментариях, это 45 или 90? Это же 90. Короче, сюда граут забьется в эту щель, то есть это будет не такой прям острый угол, да, в который можно там порезаться, да? Но по цвету граут будет тоже серенький, сравняет это все. Смотреться должно хорошо. Камин готов. У нас там тем временем вовсю заливают бетоном, сегодня залили уже бассейн, причем сделали просто буквально за полдня колоссальный объем работ. Сейчас покажу. Вот эту всю работу сегодня они начали в 7 утра. То есть здесь была сетка, арматура, как вот показывал я, по-моему, последний раз. И вот, пожалуйста, за сегодня они полностью в бетон обули этот бассейн. Теперь он будет сохнуть. Мне надо будет его поливать 2 раза в день из шланга бетон, чтобы сох. Потом после этого, когда он высохнет, я не знаю, наверное, они будут это дело как-то железнить еще поверху. Ну, в общем, посмотрим, что они тут будут делать. Здесь вот сделали уже и как бы джакузи, все залили, то есть такой раствор, они сюда протянули шланг, машина стояла на улице, протянули шланг с бетоном и прям бетоном вот так подавали, равняли это дело шпателями, и этот бетон не сыпется, не едет, не плачет никуда, то есть опалубки не было вообще. Вот это все сделано абсолютно без опалубки. Сегодня с утра, с 7 утра, и вот сейчас там сколько, часа 4, по-моему, еще даже 4 нету вечера. Вот. Продолжаются такие вот у нас тут работы. Буся, ты рад? Буся рад, как всегда. Так, ну, а что касательно цены. Так, значит, смотрите, здесь надо доделывать еще граут, то есть вот здесь надо кокинг делать такой, но это будет делаться не обычно, там губкой, с ведерком разводить эту затирку, нет, это будет делаться с пистолетом, чтобы это было точечно, чтобы там, ну, сильно не... мыть-то его особо не получится, этот камень, если он замарается, это будет целая проблема. Вот, поэтому еще впереди такой кокинг на полдня, грубо говоря. Вот. По работе, я вам так скажу, где-то, наверное, в Денвере я бы взял бы за эту работу где-то 1500. Может быть, да, где-то около 1500. Но здесь, так как мы, во-первых, живем, не платя аренду в этом доме, во-вторых, это как по-дружески для Саши делается, поэтому с него можно взять и побольше. Я хотел сказать поменьше. Да, оговорился, пардон, по Фрейду. Все, на этом все. Выпуск этот тоже заканчивается. Пока-пока, друзья. Берегите себя, своих близких. Будьте добрее друг к другу. Да? Да.